Странно, черт их и кондуктор вновь понес. Поезда, я знаю, наркоманы, поезда не могут без колес. В знойный день и в лютые морозы поезд мчится в город, в море, в лес. И живут под кайфом паровозы, оттого так часто сходят с рельс. Скорость увеличивая дозы, поезд по дороге все сметал. Отчего так любят эти розы вырастать на рельсах между шпал? Он тебя проехал, не заметил. Он тебе ни стука не сказал. Но о чем ты думал, семицветик, поезду глядя во все глаза? Что мы ищем сердце, рвя на части, мы найдем покой, нам повезет. Только не меняет адрес счастья, счастье там, где нынче горизонт. Я лечу, вовек не успокоюсь, здесь не те, а там не то, не то. Я прекрасный сумасшедший поезд, за которым не бежит никто. Арбуз. Арбуз. А грузовик разбился вместе с грузом, и выпало их чуть ли не 2 тонны. Катились трассой смелые арбузы, как головы романтиков казненных. Побег арбузов, 1000 полужин. Глядел на них и удивлялся кустик, а тот арбуз, кривой и неуклюжий, моя башка, слетевшая от грусти. Какая нас вперед толкала сила, но поняли не только липы, кедры, что даже став арбузом, я катилась к твоим ногам, к твоим промокшим кедам. Друзья арбузы нас потом поймают и повезут на казнь в огромной клети, а люди ни черта не понимают и покупают нас на радость детям. Романтики в неравном поединке, хоть так меня узнай по всем повадкам. Купи меня за 7 рублей на рынке, разрежь меня, я буду очень сладкой. Моему музу посвящается. Без ухищрений и искусов мы выбираем жизнь на вкус. К поэтам ночью ходит муза, а к поэтессам ходит муз. Я стала желтую, как груша. За что мне тяжкий этот груз? Ведь я хотела просто мужа, а вместо мужа только муз. Лежит немытая посуда, мне не понять, в чем сила, брат, а мне сбежать, сбежать отсюда к тебе на 100 стихов назад. Воспоминания не ранят, я на тебя уже не злюсь, конечно, муж терпеть не станет, когда на кухне ночью муз. Что натворила я? Творение. Холодный муз глядит в упор, и каждое стихотворение себе смертный приговор. Характер мой — конец любому. И от меня, я так боюсь, не только муж сбежит из дома, но и последний хилый муз. Я хожу по лужам и знакомым, по чужим планетам, там уют. Есть же люди, и у них все дома, и они в домах своих живут. И несут пирожные на блюде, и растят фиалки и детей. Есть же в этом мире где-то люди, у которых все как у людей. Я в гостях поем и выпью рома, задержусь, чтоб не идти одной. У меня не все любимые дома, оттого не хочется домой. Королева рифмы и облома, я открою маленький секрет. У меня не все любимые дома, ведь тебя со мной в доме нет. Красный нос. Что же ты, клоун, грустен, не весел, и нос накладной над тарелкой повесил? Артисты носы за ареной не носят. Зачем же остался? Остался ты с носом. Ведь жил ты спокойно, легко, безопасно. Зачем ты сбежал из картины Пикассо? Ну, мухи садились, но люди глазели. Но это не повод сбегать из музея. И знают,
балконы, как душно дышать сквозь слои поролона, как страшно в любовный колодец кидаться. Ведь нос, он мешает тебе целоваться. Планета не станет светлее вертеться от шарика цвета безмозглого сердца. Здесь столько безносых, что нюхают розы. Останешь собой и останешься с носом. Но все же, как звезды мерцая, у чудиков нежных носы зацветают. Я грустно живу, я сказать не умею, но мне от носов этих красных светлее, а вам? Я телефон. Я слышу голоса. Я знаю, это признак паранойи. И снова обострение, весна. В меня поют, смеются, плачут, воют. Звонки для встреч легкие и коротки. И на свидание потом летят ракетой. Но есть на свете длинные гудки. Они для тех, кто любит без ответа. Но наплевав на мудрость и на быт, в хрущевке синеглазая Мадонна звонит ему, не зная даже номер телефона. И как прекрасен этот человек. Глядите, за спиной вылазят крыльца, зная, перебрав все цифры через век, она ему однажды дозвонится. Я телефон, без денег и без виз, я сокращал неведомые дали, но сколько раз меня бросали вниз за то, что их любимые бросали. Я телефон. Я слышу голоса, я знаю, это признак паранойи. Спасибо.